например, в США, на такие, такого рода конференции, которые я вижу, вот, ферми, которые для нас могут быть образцом в этом плане. Мне очень захотелось создать такую площадку у нас в Украине. И вот появилась идея создания, ну, проведения такой конференции. Более того, я думал даже идти путем создать общественную организацию, ассоциацию, например, телера и так далее. Ну, и вместе проводить это и так далее. Но столкнуться с тем, как часто у нас бывает, когда мы что-то обсуждаем, мы все за. А когда нужна практически какая-то работа, острые вопросы у нас всегда есть кому задавать. Когда нужны идеи, людей становится меньше, а когда нужно конкретно работать, ну, все говорят, это, же общественная работа, ну, все такое. Я уже не говорю о вопросах финансирования каких-то мероприятий. И поэтому, честно сказать, вот когда я столкнулся с этим вопросом, было два варианта. Либо отказаться от этой идеи, либо продолжать ее. И понимая, что имея такой мощный ресурс, как YouTube канал Ноутилер, no который за последние два года стал самым популярным на YouTube по этим Наутил, no который сейчас занимает лидирующую позицию в мире по технологии науки. Даже американские, аргентинские каналы имеют меньше аудиторию, меньше просмотров, чем это, кстати, вопрос о том, есть ли у нас в стране интерес к технологии наутил. Несмотря на то, что у нас наука не поддерживает, видите, административно никак не поддерживает технология. Ну, интерес идет снизу, вопреки не, не благодаря чему-то, а вопреки всему. И сейчас новое поколение, оно приходит, оно ищет информацию не в библиотеке, оно ищет в интернете. И видеоформат в этом плане очень удобен. И, и поэтому я решил использовать вот этот канал как, для того, чтобы сплотить людей вокруг этой идеи. Ну, тоже были сомнения сможем ли мы собрать и людей и так далее. Потому что многие оппоненты, с которыми я садился, они говорили, то у нас сейчас людей бесплатно, потому что провести мероприятие на каком-то уровне нужны, бесплатно ничего не бывает, мы же понимаем, кто-то за все платит. Да, если у нас приглашают на бесплатное, то мы же понимаем, что оно не бесплатно, кто-то финансирует это. А для того, чтобы быть независимым ни от кого, нужно самим финансировать. И мне часто говорили, вы знаете, людей бесплатно собирают, их накормят на поезд, танцуют, и они не хотят ехать. И поэтому появилась идея провести небольшое мероприятие для начала. И мне всегда нравилось, в Америке проходят автобусные туры по наутил-фермерам, в Южной Законе, в Канзасе. И появилась идея провести такой автобусный тур у нас по... И я нашел единомышленников тоже через канал Николаевской области, и мы организовали такой тур. Тоже были большие сомнения, соберем или нет. И знаете, у нас была одна проблема только в этом туре. Было больше желающих, чем мы могли посадить в самый большой автобус. Мы заказали один автобус, один автобус на 57, но было принципиально нам не можно было быть два и три, но наша задача не заработок был, а, в этом, а возможность для общения. И мы, моя задача была, чтобы мы не просто ехали и там общались, а мы работали и по дороге, и на месте, и везде. Потому что это возможности для нетворкинга, любая такая встреча. И тогда я понял, что вполне реально проводить конференцию. И я уверен, появилась уверенность, что мы сможем собрать людей и объединить на этой и она вызывает интерес. Вот когда у нас проводили первую конференцию, когда я говорил, да, у нас основные спикеры были за рубежа, ну даже в Евросоюзе, американские, аргентинские, бразильские специалисты, и лишь немного спустя несколько спикеров уже появляются опытными, уже было почему поделиться. Отличие нашей конференции, что основные спикеры у нас будут украинские лидеры технологии Ноутил. У нас за эти годы внедрение Ноутил появился свой уникальный опыт. У нас появились очень интересный опыт наших практиков. Вы же понимаете, что когда мы рассказываем о каком-то далеком опыте, это одно, а когда ты видишь рядом почти в таких же условиях, это другое совершенно восприятие. Да? Я приглашал из-за рубежа только одного. Фермера Арика Бибера, с которым, я считаю, очень, его взгляд на развитие технологий тела, она очень интересный. Затем у нас будет э, аргентинский специалист э, Хавьера Панянте, который имеет опыт внедрения технологий наутил на трех континентах, в пяти странах. Это тоже, я считаю, э, очень интересно. Он поделится ошибками при внедрении технологий наутил в разных зонах. И у нас будет мой друг и коллега из Ростовской области, Александр Федоренко, с которым мы объездили, наверное, многие страны, где видели, знакомились, который тоже очень неоднозначно подходит к внедрению этой технологии. Все остальные у нас практики. И я пози, позиционирую эту конференцию как от фермера к фермеру, от практики к практику. Но более того, когда я говорю о науке, что у нас э, довольно такое консервативное отношение, но даже и в науке, в нашей науке есть ученые, которым тема интересная, и ученые, которые работают в, в, в тесной связке с практиками, это э, Николай, профессор Николай Николаевич Доля, и э, это сам, тоже преподаватель НУБИП, это Николай Павлович Кослап которые сделали тоже очень много интересных исследований в технологии. И самое интересное то, что они их и внедряют в практику. Поэтому я думаю, что состав спикеров очень и очень интересный. И более того, интерес к нашему опыту проявляют не только наши украинские сельхозпроизводители, но и к нам едут очень много людей из-за рубежа, и тоже им, я делаю вывод, что нам уже тоже есть чем поделиться. Мы не только учимся, но и делимся тем, что мы наработали, своим опытом ошибок, удачи.